Стук в дверь. Запнулся телефон на фильтре электронном спама. Через плечо огромный кожаный портфель. И на пороге почтальон протягивает телеграмму. Печатное письмо на пожелтевшем бланке. В дороге, через сотни остановок, смотрю в вагонное окно на станциях и полустанках прошедших городов и новых. Запоминая все закаты и рассветы, везу я их тебе издалека. Пожалуйста, встречай. Я буду в среду. И подпись: счастье. ТЧК. Хотел спросить, где бы отправитель ни был, какие шансы встречи мне назначенной. Но почтальон исчез из виду, оставив корешки квитанций со свежим штампом. Все оплачено.